Добро пожаловать на канал Астрология Мудрости, дорогие друзья. Сегодня у нас одна из самых интересных и загадочных тем. Мы поговорим о раках и их тревогах и страхах. В мире астрологии рак – это один из самых эмоциональных и загадочных знаков зодиака. Эти люди обладают необычайной чувствительностью и глубиной, которая порой делает их непредсказуемыми даже для себя. Но что скрывается за этой эмоциональной броней? Какие страхи тайно беспокоят раков, и как им с ними справиться? Сегодня мы разберем 24 основных страха раков и расскажем, как можно использовать астрологические знания, движение планет, нумерологию и кармические законы, чтобы преодолеть эти страхи и добиться гармонии в жизни. Подписывайтесь на канал Астрология Мудрости, чтобы не пропустить тайные знания, которые помогут вам изменить свою судьбу и найти ответы на волнующие вопросы. Начнем с того, что раком управляет Луна, а Луна – это символ эмоций, интуиции и изменчивости. Лунные циклы влияют на настроение раков, их восприятие мира и самих себя. Из-за этой связи с Луной раки чувствуют все гораздо глубже, чем другие знаки, и их страхи часто скрыты в эмоциональной нестабильности. Сегодня мы раскроем скрытые страхи раков и предложим способы, как им можно с ними бороться, используя древние астрологические и кармические знания. Первый страх – страх одиночества. Раки, как никто, боятся остаться одни. Для них жизненно важно быть окруженными близкими людьми. Когда этот страх проявляется, Луна часто находится в фазе убывания, что усиливает чувство потери и недостатка внимания. Кармический совет – наблюдайте за фазами Луны, и когда Луна растет, это время для новых знакомств и укрепления связей. Используемая аффирмация «Я открыт для новых связей и радуюсь компании людей, которые приносят свет в мою жизнь». Второй страх – страх быть непонятым. Раки часто ощущают, что их никто не понимает. Когда Меркурий в ретрограде, этот страх усиливается, поскольку коммуникации затрудняются. Кармический совет – во время ретроградного Меркурия избегайте важных разговоров, чтобы не вызвать недопонимания. Используйте это время для внутренней работы и рефлексии. Используемая аффирмация «Мои чувства понятны мне, и я легко делюсь ими с другими, когда наступает нужный момент». Третий страх – страх перемен. Из-за своей привязанности к привычному укладу жизни раки боятся любых изменений. Когда Уран, планета неожиданностей, проходит через важные дома их гороскопа, этот страх усиливается. Кармический совет – медитации на стихии воды помогут вам смягчить тревоги, связанные с переменами, и воспринимать изменения как естественную часть жизни. Используемая аффирмация «Я принимаю перемены и верю, что они приносят мне новые возможности для роста». Четвертый страх – страх финансовой нестабильности. Раки часто беспокоятся о материальном благополучии, особенно когда Луна находится в сложных аспектах с Венерой, планетой финансов. Кармический совет – уделяйте внимание планированию бюджета во время растущей Луны, когда финансовая энергия усиливается. Нумерология также подсказывает, что ракам важно использовать числа 2 и 8 для привлечения богатства. Используемая аффирмация «Я привлекаю изобилие и управляю своими ресурсами с мудростью и уверенностью». Пятый страх – страх отказа. Раки боятся быть отвергнутыми, особенно в личных отношениях. В моменты, когда Венера находится в ретрограде, этот страх усиливается, так как отношения становятся напряженными. Кармический совет – в это время сосредоточьтесь на самопринятии и заботе о себе. Кармический закон учит, что отказ – это не конец, а только начало нового этапа. Используемая аффирмация «Я принимаю отказы с благодарностью, ведь они открывают мне новые двери». Шестой страх – страх разочарования в людях. Раки часто возлагают большие надежды на своих близких, и когда те их не оправдывают, это становится сильным ударом. Это часто происходит в периоды, когда Сатурн, планета кармы, делает жесткие аспекты к Солнцу рака. Кармический совет – примите кармическую истину, что каждый человек учит нас чему-то важному даже через разочарование. Используемая аффирмация «Я благодарен за уроки, которые преподносят мне люди, и открываю свое сердце для новых связей». Седьмой страх – страх конфликтов. Раки избегают ссор и конфликтов, так как стремятся к эмоциональной гармонии. Когда Марс активизирует их знак, это время может стать сложным для поддержания мира.
Кармический совет. Во время активных транзитов Марса учитесь управлять своей агрессией через дыхательные практики и аффирмации. Используемая аффирмация «Я решаю конфликты с миром и мудростью, привлекая гармонию в свою жизнь». 8. Страх. Страх неуспеха. Раки часто переживают, что их усилия не принесут результата. Когда Юпитер, планета роста и успеха, проходит через их знак или делает аспекты к Луне, они могут почувствовать себя на пике возможностей. Кармический совет. Используйте периоды, когда Юпитер поддерживает ваш знак для начала новых дел, но всегда сохраняйте веру в себя и свои силы. Используемая аффирмация «Я достигаю успеха с легкостью, и каждый мой шаг приближает меня к цели». 9. Страх. Страх осуждения. Раки часто беспокоятся о том, что другие подумают о них. Особенно это проявляется, когда Луна делает аспекты к Сатурну, планете правил и ограничений. Кармический совет. Во время этих транзитов работайте над укреплением своей самооценки и независимости от мнений других. Кармический закон учит, что истинная свобода начинается внутри. Используемая аффирмация «Я свободен от суждений других и живу в согласии с собой». 10. Страх. Страх быть непризнанным. Раки стремятся, чтобы их усилия были оценены по достоинству. Этот страх часто проявляется, когда Солнце, символ личных достижений, находится в затмениях или делает трудные аспекты к Венере. Кармический совет. Работайте над внутренней уверенностью в своих успехах и принимайте похвалу, не ожидая ее от других. Используемая аффирмация «Мои усилия ценны, и я горжусь своими достижениями». 11. Страх. Страх потери близких. Этот страх глубоко укоренен в эмоциональной природе рака, особенно когда Плутон, планета трансформаций, проходит через важные точки их гороскопа. Кармический совет. Принимайте неизбежность изменений и используйте это время для укрепления связей с близкими. Кармическое учение напоминает нам, что все в жизни циклично, и любая потеря – это начало чего-то нового. Используемая аффирмация «Я ценю каждый момент с моими близкими и принимаю изменения с мудростью». 12. Страх. Страх разрыва отношений. Раки часто переживают за свои отношения, особенно в периоды ретроградной Венеры. Кармический совет. Работайте над собой, чтобы не привязываться к результату, и воспринимайте разрыв как новую возможность для роста. Астрология и карма учат нас, что каждая встреча и расставание – это часть жизненного пути. Используемая аффирмация «Я отпускаю прошлое с благодарностью и открываю свое сердце для новой любви». 13. Страх. Страх оказаться бесполезным. Раки хотят чувствовать себя нужными и полезными, особенно для своей семьи и близких. Когда Луна в соединении с Нептуном, рак может ощущать себя потерянным или незначительным. Кармический совет. Найдите смысл в том, что вы делаете, даже если это не приносит мгновенного результата. Используемая аффирмация «Я приношу пользу миру просто своим присутствием». 14. Страх. Страх за будущее детей. Часто раки беспокоятся о своих детях, особенно когда Луна находится в слабом положении или делает аспекты с Плутоном. Кармический совет. Сосредоточьтесь на поддержке своих детей, но помните, что у каждого свой путь. Используемая аффирмация «Я доверяю жизненному пути своих детей и верю в их благополучие». 15. Страх. Страх потери дома. Раки чувствуют себя защищенными в своем жилище, и мысль о его потере может довести их до паники. Этот страх активизируется, когда Луна делает аспекты к Урану, символу непредсказуемости. Кармический совет. Планируйте свои действия и создавайте финансовые резервы в периоды роста Луны. Используемая аффирмация «Мой дом – это моя крепость, и я всегда найду способ сохранить его». 16. Страх. Страх неизвестности. Раки стремятся к стабильности и контролю над ситуацией, и страх перед будущим часто мучает их. Когда Луна проходит через знаки переменчивых энергий, таких как Близнецы или Стрелец, этот страх обостряется. Кармический совет. Учитесь доверять процессу жизни и двигаться вперед, даже если путь не ясен. Используемая аффирмация «Я с уверенностью иду вперед», принимая неизвестное как возможность для роста. 17. Страх. Страх разочаровать своих близких. Раки часто стараются соответствовать ожиданиям окружающих, боясь разочаровать их. Когда Венера и Марс находятся в конфликте, это усиливает внутреннее напряжение.
Кармический совет: помните, что самое главное – это ваши собственные стандарты, и не бойтесь быть самим собой. Используемая аффирмация: я честен с собой и окружающими, и я достоин любви за то, кто я есть. 18. Страх. Страх отказа от своих чувств. Раки часто подавляют свои эмоции, боясь показаться слабыми или уязвимыми. Когда Луна соединяется с Сатурном, это время может стать особенно тяжелым для эмоционального выражения. Кармический совет: найдите время для уединения и работы с собой, не стесняясь проявлять чувства. Используемая аффирмация: мои чувства – это часть меня, и я принимаю их с любовью и уважением. 19. Страх. Страх незащищенности. Раки нуждаются в эмоциональной и физической защите. Когда Луна находится в слабом положении или делает аспекты к Марсу, они могут чувствовать себя особенно уязвимыми. Кармический совет: создайте вокруг себя комфортное пространство, которое будет вас защищать, будь то дом или близкие отношения. Используемая аффирмация: я в безопасности, и моя защита исходит изнутри. 20. Страх. Страх болезни. Раки беспокоятся о своем здоровье и здоровье своих близких. Этот страх часто обостряется, когда Луна делает аспекты к Нептуну, планете иллюзии и неясности. Кармический совет: используйте профилактические меры в периоды сильного Луны, чтобы поддерживать свое здоровье. Используемая аффирмация: мое тело – это храм, и я забочусь о нем с любовью. 21. Страх. Страх потери контроля. Раки стремятся контролировать свое окружение и ситуации вокруг. Когда Луна находится в аспектах с Плутоном, этот страх особенно сильный. Кармический совет: работайте над отпусканием контроля и принятием жизни такой, какая она есть. Используемая аффирмация: я доверяю потоку жизни и отпускаю то, что не могу изменить. 22. Страх. Страх быть использованным. Раки часто жертвуют собой ради других и боятся, что их доброту могут использовать. Когда Луна делает аспекты к Юпитеру, этот страх усиливается. Кармический совет: учитесь устанавливать границы и защищать свои интересы. Используемая аффирмация: я ценю себя и мои добрые поступки, и я позволяю себе заботиться о своих интересах. 23. Страх. Страх перемен в семье. Раки очень привязаны к своей семье, и любые изменения в ней могут стать источником стресса. Этот страх обостряется, когда Луна в аспектах с Ураном. Кармический совет: принимайте перемены как часть семейного роста и развития. Используемая аффирмация: моя семья растет и изменяется, и я принимаю это с любовью и благодарностью. 24. Страх. Страх старения. Раки боятся утратить свою молодость и здоровье с возрастом. Когда Луна делает аспекты к Сатурну, этот страх может проявляться ярче. Кармический совет: работайте над принятием себя на каждом этапе жизни и видите в старении мудрость. Используемая аффирмация: с возрастом я становлюсь мудрее и сильнее, и принимаю все изменения с радостью. Раки – это знак, который ищет счастье в гармонии с окружающими и в внутреннем комфорте. Но чтобы достичь истинного счастья, ракам нужно осознать свою внутреннюю силу и научиться использовать астрологические энергии, чтобы направлять свою жизнь. Один из ключей к счастью для раков – это понимание влияния Луны на их эмоциональное состояние. Луна, их управитель, постоянно меняется, и раки должны учиться использовать ее фазы для создания внутреннего баланса. Фаза новолуния – это время для раков, когда они могут начинать новые проекты, закладывать основы для будущего счастья. Новолуние символизирует начало нового цикла, и в это время важно фокусироваться на своих желаниях и мечтах. Кармический совет: в моменты новолуния раки должны заниматься планированием своей жизни, устанавливать четкие цели и визуализировать, как они хотят видеть свое будущее. Используемая аффирмация для новолуния: я создаю свою реальность и выбираю путь к счастью. Фаза полнолуния – время, когда раки могут ощущать переполненность эмоциями. Однако полнолуние – это также возможность освободиться от всего, что мешает счастью. В этот период раки могут практиковать прощение и отпускание старых обид. Кармический совет: в полнолуние ракам стоит проводить ритуалы очищения и отпускания, чтобы освободиться от эмоциональных блоков. Используемая аффирмация для полнолуния: я отпускаю все, что мешает моему счастью, и открываю сердце новому.
Астрология также подсказывает, что счастье для раков связано с домом и семьей. Когда Луна в знаке Рака или Тельца, это наилучшее время для создания домашнего уюта и гармонии в отношениях. Ракам важно окружать себя вещами и людьми, которые приносят им радость и чувство безопасности. Кармический совет: используйте это время для создания комфорта в своем доме, украшайте его и наполняйте любовью. Используемая аффирмация: «Мой дом – это источник счастья и гармонии». Периоды ретроградного Меркурия могут приносить ракам внутреннее беспокойство и тревогу. Однако если они научатся принимать это время как возможность для пересмотра и исправления ошибок прошлого, они смогут извлечь из него пользу. Кармический совет: используйте ретроградный Меркурий для работы над старыми проектами и улучшения личных отношений. Используемая аффирмация: «Я использую прошлый опыт для создания лучшего будущего». Кармически ракам важно учиться отпускать контроль. Счастье для них наступает, когда они перестают цепляться за то, что не могут изменить. Плутон, планета трансформации, подсказывает ракам, что в их жизни происходят изменения, которые могут казаться трудными, но они несут в себе скрытые дары. Кармический совет: доверьтесь потоку жизни и позвольте переменам направлять вас к вашему истинному предназначению. Используемая аффирмация: «Я доверяю процессу жизни и позволяю счастью входить в мою жизнь». Счастье для раков также связано с их эмоциональной чувствительностью. Чтобы быть счастливыми, им необходимо принимать и ценить свои чувства, а не пытаться подавить их. Венера, планета любви и красоты, когда она находится в водных знаках, помогает ракам углубиться в себя и научиться любить себя такими, какие они есть. Кармический совет: не бойтесь проявлять свои эмоции и использовать их как источник силы. Используемая аффирмация: «Мои эмоции – это мой дар, и я использую их для создания счастья». Нумерология также может помочь ракам найти путь к счастью. Число 2, символизирующее баланс и гармонию, является особенно важным для раков. Оно напоминает им о необходимости искать равновесие между заботой о других и заботой о себе. Кармический совет: обратите внимание на числа, которые вас окружают, и особенно на те, которые повторяются в вашей жизни. Используйте их как подсказки Вселенной для достижения гармонии. Используемая аффирмация: «Я нахожу баланс между моими желаниями и обязанностями, и это ведет меня к счастью». Для раков важно научиться прощать. Прощение – это один из кармических уроков, которые раки должны освоить, чтобы быть счастливыми. Луна, их управитель, постоянно напоминает им о цикличности жизни. Каждая рана может зажить, если ее вовремя отпустить. Кармический совет: практикуйте прощение как акт освобождения от прошлого. Используемая аффирмация: «Я прощаю и отпускаю», освобождая место для счастья в своей жизни. Планеты Юпитер и Сатурн играют важную роль в создании долгосрочного счастья для раков. Юпитер, планета удачи и расширения, дает ракам возможность увидеть новые перспективы и найти радость в каждом дне. Сатурн, планета дисциплины, напоминает, что для достижения счастья нужны усилия и самодисциплина. Кармический совет: используйте влияние Юпитера для расширения горизонтов, а Сатурна – для укрепления своей внутренней структуры. Используемая аффирмация: «Я работаю над своим счастьем каждый день, и Вселенная поддерживает меня в этом». Лунный календарь также может быть мощным инструментом для раков в поиске счастья. Когда Луна растет, это время для активных действий и самореализации. Когда Луна убывает, это период для внутреннего осмысления и восстановления. Кармический совет: синхронизируйте свои планы и действия с фазами Луны, чтобы максимизировать свои успехи и наслаждаться процессом. Используемая аффирмация: «Я нахожусь в гармонии с ритмами Луны и следую ее путеводной нити к счастью». Взаимоотношения для раков – это еще один важный источник счастья. Когда Луна находится в благоприятных аспектах к Венере или Юпитеру, это время для углубления связей с близкими людьми. Ракам важно строить крепкие и доверительные отношения, где они могут открыто выражать свои эмоции. Кармический совет: в периоды сильной Луны проводите время с близкими, обменивайтесь поддержкой и любовью. Используемая аффирмация: «Мои отношения – это источник счастья, и я питаю их любовью и заботой».
Дорогие раки, как видите, ваши страхи – это не приговор, а возможность для роста и трансформации. Используйте знания астрологии, нумерологии и кармы, чтобы преодолеть любые трудности, и помните, страхи – это всего лишь ступени на пути к вашей мудрости и силе. Подписывайтесь на канал Астрология Мудрости, ставьте лайки и делитесь этим видео с друзьями. Если наберем 6000 лайков, я выложу новый ролик о том, как использовать энергию Луны для достижения богатства и успеха.